Нашей героине и Матулайку. <laughs> Паук, мама. Ой, игрушечный. Ужасно будет пауков у всех мастекомых. Как и Ира, кстати говоря. Но у нее есть младшая сестра, и поэтому она всегда к ней приходит на помощь. Надо, паутину смахнет. Надо. О мечте своей старшенькой нам напишет. А мы что? Мы, конечно же, за эту мечту взялись. Знакомьтесь. Ира Миколайко, еще одна наша мечтательница, не просто красивая девушка. В свой 21 год она успела не только закончить школу золотой медалью и поступить в университет на соцработника, но и сменить несколько мест работы. Она в 15 лет начала работать, помогать родителям, ну так как были проблемы с финансами. Она работала официантом, помощником-поваром, уборщицей, ну, помогала родителям. Кроме учебы и работы, у Иры всегда была безумная любовь к танцам. Без них она просто не представляет свою жизнь. Она 10 лет танцевала в ритм-балете-перуэте. После этого у нее был небольшой перерыв из-за напряженной учебы и работы. Но она каждый день вспоминала там, движения, просматривала страницы... Там балетотодоса. Жизненные обстоятельства заставили Иру на время отказаться от занятий танцами, но не заставили отказаться от своей мечты. Все 10 лет Ира стремилась только к одной величине и только к одному легендарному балету. Безумно мечтает выступить в составе балета Тодеса на сцене. Это ее самая-самая мечта. Трудолюбие и самоотдача всегда должны вознаграждаться. Потому мы решили исполнить мечту Иры, но предварительно немного ее разыграть. Ира собирается выходить из домов. Сейчас мы ее обычную поездку сделаем очень необычной. Ей доставят бандероль. вот эту. Так, в бандироле, конечно же, буду я. Ира ни о чем не подозревает. Ой, смотрите, смотрите, я. Вот она я в коробочке. А -а -а -а, как страшно, у меня клаустрофобия. Ну ничего, небольшая бандероль сюрприз для Иры. Ее мечта исполнится через несколько минут, а я замолкаю. Алло, добрый день. Ирина Викторовна? Здравствуйте, курьерская служба. У вас посылочка приехала, вот. Здравствуйте, Ирина Викторовна. Да. Добрый день. Ваша посылка. Мне нужна от вас роспись только. Заберете? Да, что надо по. Это вот это вот. Большой. Ну да, мне сказали привезти по адресу. Ну вот я записывал мне э, моя э, а начальница вообще? маршала гречка 16, квартира 3, правильно? Вот, Миколайка Ирина Викторовна. Это ваши номер телефона вас дали. Ну, по которому я звонил, соответственно, слушай. Ну да но я ничего не жду. Да, давайте, может, вы наберете, давайте поговорите с моей Можно начальницей. Можно посмотреть хотя бы. Ну, вы распишите сначала, а потом будете смотреть. Okay. Забирайте ее, делайте с ней что хотите. Давайте я наберу свою начальницу, поговорите с ней. Мое дело маленькое. Я приехал, отдал и уехал. Отдал? Это да, если бы коробочка. Алло. Добрый день. Это Женя, курьер. Я тут приехал на адрес на маршала Гречка 16. И тут не знаю, что, за рубить с этой подсылкой. Сейчас я дам человека поговорить с ней, хорошо? Да, хорошо. Ага. Мало здравствуйте. Здравствуйте. А вы не могли бы хотя бы сказать, от кого это посылка? Нет, так, это, это, вы у нас маршала с Гречка 16. Так, квартира 3, хорошо. Ирина Николаевна? Ага. Сейчас пробью по базе. Так, подождите немножко. Вот у нас тут написан только адрес получателя. А что там внутри, честно говоря, я вообще не вижу. А оно большое такое, габаритное? Да-да-да. Сейчас гляну в большие заказы, сейчас гляну. О, вижу что-то. Промышленный рефрижератор. Может быть такое, промышленный рефрижератор? Я вообще ничего не заказала, поэтому я не очень... Так, скажите, вы Миколайка Ирина Викторова? Маршала Гречка 16, квартира 3, первая парадная. Но вот вы, ну, да, в габаритных грузах, да. промышленный рефрижератор, девушка. Рефрижератор, а, вот листу ту коробку большую, что вы смотрите на нее сейчас? Ну, да, длинная, высокая коробка. Девушка. Посмотрите тогда, что там внутри. У меня сказали расписаться, а потом уже смотреть. Вы расписались или нет? Еще нет. Ну так расписывайтесь и подойдите посмотрите. Ну ладно, хорошо. Пожалуйста. Можно теперь посмотреть? Конечно же можно. Я думаю можно. Я просто. Да. Какие вот... Ирочка, я Маша Тройсенина. Это, это программа мечты сбываются». А это сестра твоя. Это мы все вместе придумали. Ну, успокойся, пожалуйста, Ира. Успокойся. Все хорошо. Ладно, я пока тебе расскажу твои мечты. А то вдруг ты забыла. Ты, конечно же, мечтаешь станцевать на большой сцене, показать все свои танцевальные таланты и в постановке главного хореографа Балета Тодес да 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 вот не ударит. все хорошо, все хорошо. А я потом Дрожит, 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 дрожит. все, хорошо, все хорошо. Ну конечно, когда коробка засоветилась, я вообще ужасно испугалась. Ну конечно, тодес, хореограф тодес, это вообще не знаю, это что-то невероятное.